Друзья, всем привет! Мы еще не успели уйти в наш недельный круиз, но сегодня у нас ночью шторм. Вот так вот бывает. Друзья приехали на лодку. Сегодня все колбасит и шумит, а я что-то вот не спится и решил прогуляться по нашему пирсу. И вот, пожалуйста, лодка бьется о пирс. И вот она уже себе разбила транец. Так вот, не сильно, но вот постепенненько разбивает. Пойду маринерам говорить, что тут не хватает кранца у нее на корме. Кранец поставь. Ни черта не понимаю. Короче, лодка в шторме потеряла управление, ее сюда притащили 1,5 часа назад. Но плохо пришвартовали, получается. Вот такими тележками привозится закупочка. Закупочка на недельный тур. Фу, жарко сегодня. Жарко, но ветра нет. Ну, Зараза. Куда-то. Главное начать движение, а ветер включат потом. А вот так проходит обучение курсантов на борту Лакуры. Капитан Малов, просто не инструктор. Отпускаешь. Она у тебя постоянно в руке. Ну что ж, покидаем Марину, и нас встречает такая волнишка некоторая. Сейчас посмотрим, как оно нас встретит, это море сегодня. Сейчас пошатает немного, пока не выйдем на глубину. Вот, пошла волна. Литерейт 12 узликов. Это интересно, это хорошо. Через несколько часов плавания к нам ломанулось стадо дельфинов. Должны быть прям вот к нам бежали. Вон один подплывает поближе. В общем, ветра хватает ровно, чтобы надуть парус. И все. А дельфины нас обманули и погнали дальше транзитом. Море открытое. Плавает бревнышко. Я постараюсь увеличить, друзья. Но вот это такая опасность для яхт. Встретить бревно, ну, как минимум, неприятное. И вот оно там. Много мусора мы встречаем, но здесь выходят несколько речек с берега, и, скорее всего, этот мусор несут реки, и бревна в том числе. Ну вот, друзья, мы наконец-то в море. В общем, это открытие в этом году для нас, наших путешествий по Турции. Планы меняются на ходу. У нас была мысль остановиться в городе Сиде. Волна довольно приличная, и мы не рискнули стоять в Сиде на якоре, а там по-другому никак. Поэтому решили сразу идти на Кемер. Это будет у нас такой ночной переходик. Ничего страшного, команда морально готова к такому повороту событий. А тем временем на кухне уже происходит какое-то действие. Доброволец пытается здесь совладать с качкой. Все катается. Ну ничего, что поделать. У нас улетела сковородка и получила теперь такую изящную вогнутую форму вовнутрь. В общем, немножечко покачивает после вчерашнего ночного шторма. Ой, тут немножечко летаем. Но на якоре, поверьте, стоять такую качку — это просто жуткое издевательство над самим собой. Поэтому вот так идем. Пол команды спит, пол команды бдит. Кто на руле, на штурвале, кто на камбузе. Продолжаем движение, друзья. Если вам кажется, что ночью на ночной вахте абсолютно нечего делать, вы глубоко заблуждаетесь. И сейчас я вам открою рецепт капитанского бутерброда. Пойдем. Для приготовления ночновахтовского бутерброда капитанского нам понадобится вот такой вот сыр соленый, коровий.
рассыпчатый, помидорка, кусочек хлебушка. По вкусу мы можем добавить майонезик, хотя некоторые сейчас скажут фу, поэтому говорю по вкусу. И, конечно же, горчица. Хочу заметить, что с ингредиентами переборщить практически невозможно. Вот я готовлю, а у меня уже, в общем, готов его есть, хотя еще и не приготовил. После многочисленных тренировок, я думаю, у вас получится что-то подобное. Всем приятного аппетита. Вот примерно вот так и встретил нас Кемер. Прекраснейшее место, любимейшая бухта, одна из, но очень красивая. И что вам сказать, друзья? То, что мы выбрали ночной переход, в принципе, имеет под собой все основания. Конечно, да, ночью мы шли без ветра, но вон посмотрите, какая там прекрасная буря. За горизонтом весь горизонт в дожде, весь горизонт в тучах. И вот если бы мы остановились в Сиде, вот этот бы дождь, который будет плавно перемещаться сюда на Кемер, долбил бы нам в темя всю дорогу. Но мы шли бы с ветром, конечно, тут не поспоришь, но сомнительное удовольствие идти почти в шторм под дождем или ночью тихим сапом на валах пройти под звездным небом с лунной дорожкой и утром телепортироваться вот в эту вот прекрасную бухту. Что-то все-таки есть в ночных переходах, друзья, завораживающее, приятное. Утром просыпаешься, а ты на новом месте. И вроде бы как и ехал, точнее шел, вроде бы как уже на новом месте. Делаем полицейский разворотик. И потом задом, в штаны прям жопу утекло, водичка. Все цивильно подают. Вот примерно так вот происходит процесс. Готовься ему бросать конец. Он зацепленный. За окном ненастная погода, а внутри проводится А внутри фрикадельки. мастер-шеф. Что еще нужно, чтобы скрасить унылое утро, как килограмм мяса на лицо, и сразу становится настроение солнечным и теплым. Для того, чтобы обед приобрел морскую раскраску, необходимо надеть шляпу капитанскую. И все сразу становится на свои места. Сейчас происходит таинство авторизации в порту. Собралась целая куча людей. Все целая делегация для того, чтобы зайти с утра. Вот авторизуют нас. В общем, стоимость марины нам вышла 47 евро за сутки. Электричество минимум 5 евро за 4 киловатта. Вода бесплатна, поэтому общий прайс вместе с электричеством нам обошелся в 52 евро стоянки. Тут флотилия утиная, посмотрите, какая куча. Они хлеб хотят, Катулька. И один и тот же все жрет, ну. Начинается новый сейлинговый день, и мы покидаем гостеприимный Кемер. Сегодня уже наконец-то должно быть солнышко. И мы на это очень уповаем, что помимо солнца будет еще и ветер. За рулем капитан первого ранга Руслан.
Разбор первого ранга. Сегодня просто сейлинг как по заказу. 20 узлов ветер. И волнища. Вот такая волна идет. Еще. Пойдем галсами, потому что если мы возьмем сейчас сразу левый галс, то мы в берег уйдем. Мы возьмем сейчас правый галс, выйдем в море, а потом возьмем левый галс. Возьмем Сегодня левый галс, волны и уже ужас. будем идти по прямой, куда нам надо. Нам пришли дельфины. Вон они шарятся там. Вот он. Сегодня море нам подкинуло очередной сюрприз. Ветер пропал, а хаотичная большая волна осталась. Поэтому мы приняли решение спрятаться в бухте. Вот. Изменили маршрут, но с такой волной и без ветра нет никакого удовольствия путешествовать. А колбасит нас во все стороны. Очень хаотичная волна, большая амплитуда. И Натаха висит. И все не в восторге от такого расклада. Все очень молчаливые. Но спасительной бухты остается совсем немного. Дай бог, чтобы она оказалась спасительной. А тут такая колбаса у нас происходит полное. Море просто как в какой-то кастрюле плещется во все стороны. Просто болтанка, жесть. А мы уже уморенно утошненные. Серые лица. Да. Будем надеяться, что тут нас не так будет колбасить. Я не синенькая, нет? Зато это очень похудительно. Ничего не кушать, ничего. Мы уже даже без диеты сегодня. Вообще воды даже не хочет. Снимают парус, когда уже на якорь встали. Не по правилам все, не по правилам. Но просто ситуация была такая, что очень большая волна была, а ветра не было все равно. Поэтому лезть в такую волну на парус было совсем нехорошо. Да, Пашенька, я правильно говорю? Я не знаю, что ты говоришь, но ты всегда правильно. Поймали такой красивый буй, встали. Место очень красивое. Такая бухта с лесом, с какими-то мангалами. Там даже, может, сейчас выйдем, пройдемся. Ну, потому что идти сегодня было действительно совсем не камильфо. Неприятненько было. Охота на малька-тунца. Рыбонька, наконец-то Да, мы суша. высадились, ура! И ты нашла ракушку. Смотрите, как красиво. Она там засохла, наверное. Да, не выжила она. У нас десант, высадка на берег. Ура! Почва, земля! Да, после такого колбасера. Такая вот замечательная бухточка.
друзья, дикая колбаса на море привела нас в эту шикарную бухту. Планы поменялись, но все, что не делается, все к лучшему. Это трудно прогнозировать всегда на море. Вот. Ветра не было, но вы видели, какая волна. Волна просто жесточайшая, поэтому никакого удовольствия не было плыть дальше. Вот такая незапланированная остановка. Вот такой вот красотой для нас обернулась. По металлоискателю, тут надо много чего навышвыривало на этой. Гвоздей всяких. Ага, бриллиантов. Пальцами. Идем в гости в первое поселение. Сейчас узнаем, что у него тут есть. You speak English? Вот так вот кафе у него там прямо. дедушка живет. У него тут туалетик культурный, солнечные панели, ветрогенератор, полная автономия. Здесь даже какой-то дренаж у него или вода. Не может быть, что столько воды у него здесь, прям вот возле пляжа. Пресно. Вот он себе тут и живет. Пытливый ум всему виной. Вечно куда-то лезем. Вечно козячими тропами, с кабанячими нарытостями. Все Да, пробираемся Сусанины ведут туристов в город. через узкий перешеечек. Можно выглянуть на соседнюю бухту, чем мы и занимаемся. Ух тышка! Ну тут тоже красиво. Вон и наверх тропа идет, тут кругом можно обозреть. Очень красиво. Да. Осторожно, наша колонна движется назад. Красота! Очень красивое место. Очень. Наконец-то снова путешествие. Да, Это уже приросли к Марине. к Марине. Домик людоедов. Это захват территорий. как мы поняли. Несанкционированный. Это из подручных средств построили дом. Где на него? Кведы там или что там. Лицензии. Мы сейчас будем отрабатывать выход из узкости в ночную пору. У нас есть два замечательных товарища, которые обучены по международной системе ICCI. Стажер второго ранга. Вот. И сейчас это на наших глазах все и произойдет. Вот. И заодно останешься на носу и этим фонарем будешь нам показывать на скалу, на которую мы не должны наскочить. Здесь у нас вот такой вот узкий проход, вот, который мы должны пройти в темноте. Солнце взойдет. Наконец-то Солнышко. вылезает рассвет в море, что может быть круче и прекраснее. Ну, немножко качает, есть такое. И мы одни в море. Вот, катамаранчик. Нас встречают с собаками. Собака встречает. Куда ему что? Собака привязывает нас. Хороший. Все помогает. Ой, какой у нас сегодня веселый. Маринер у нас новый. Опа, и ловит. Пашенька, где ты пришвартовался? Мы пришвартовались в Финике, мандариновой столице Турции. Апельсиновый. Или апельсиновой. Доброе утро, четверга. Мы выходим из порта Финики. Какая красота сегодня стоит, просто подарочная красота. Ну что, Жень, заводи. Сегодня ты у нас на штурвале выходишь
Женя, твоя задача на руле подойти к апельсину. Игра заключается в том, чем больше апельсинов мы соберем, Тем больше утопающих, смотри. тем больше у нас будет этих апельсинов. Лови! Оп! Отлично! Бонус! 3 апельсина. Еще там есть. Женя, Это- Женя, разворачивай. Но это грейпфруты, нам апельсины нужны. А, да, вон их там целая куча. Раз. Эй, 2. Нет, 1. Ать. Сдается нам, что кто-то потерял упаковку или даже больше апельсинов с корабля. Контейнер. Контейнер. Мы же не можем оставить это просто так. Не можем. Это загрязняет море. Мы не имеем никакого права просто. Посмотрите на это. Вот это вот. Сейчас сока надавим. Компотов Кстати, наварим. зеленой воды насосать. Может. Невкусно. Может. Но дело не в этом. Дело вот в филигранности отработки. Да, мы подхода. да. Тут, Куда пасть? тут у нас идет тренировка с бонусами в мандарины, апельсины и Если ты даже грейпфруты. апельсин поймал, Да. то Это не какой-то буй бесполезный поймать, это апельсин. О, так, загребай сразу 2. Сицилийский апельсин и второй. Оба, есть. азартище, да? Да Как вообще рыбу. бомба. Вот что жадность с людьми делает. Выловили все, что могли выловить. Морской апельсин, это вам не сухопутный. Да, Красота, добыча морская. Открытие сезона 2021. Юху! Первый пошел. Ну как? Хорошо. А хорошо. А холодно ли вам? Ну как? Посещайте Турцию, граждане, и отдыхайте в ее теплых водах в феврале. Передай маме привет. Тетя Тамара. Так, друзья, сейчас мы отработаем постановку спинакера. Для того, чтобы поставить спинакер, нам необходимы следующие снасти. 2 спинакер шпота. 1 и 2. Да, пошел. Все. Все. Кричите ура! Ура! Поздравляю с поднятием первого в жизни спинакера! Красавки. Красота, друзья! Вот она, сила ветра, сила природы. И счастливые лица морячков! И вот финал нашего полнейшего приключений дня. Картина маслом, бухта, солнце, дымка над горами. И мы заходим в долгожданную гавань, где собираемся бросить якорь. Красота! Просто шикарнейший вид, друзья мои. Просто шикарная бухта. Посмотрите, как здорово. Смотри меня с любовью. Вот они, братцы-кролики. Возьмите меня сзади. Просто картина маслом. Очень красиво, ребятки. Это ли не начало сезона достойное? Бомба. Ну, я вас поздравляю с установкой первого в жизни кормового якоря. Правда, вся срака, бля, мокрая.
Ура! Ну, это от волнения. Вспотелась чуть-чуть. Ну вот, после такого трудового дня, как же не побаловать себя чем-то вкусненьким на природе? Пойдем на глиссер сейчас выйдем. Дайте взять курс. Давай! Красотища какая, ребята! Вот разве этого не стоит яхтинг этот? Разве этого не стоит этой красоты? Чудо-остров, жить на нем легко и просто. Никого на нем, кроме нас, нету. У-ху! Хе-хей! Как круто, такой песок. Обалдеть. Ой, тут речка, точно. Или лужица. Нереальное место. Вот это нереально. Это настолько... Вау, ни одного человека. И здесь какие-то такие... Ну, лес какой-то, сразу море. Трава, как будто из-за ней ухаживают. Как парк какой-то. Пройдемте, Наталья Андреевна, в чащу. Чащу. Куда бы еще меня муж пригласил, как не в чащу? Дом в чащу. Вы посмотрите, мусора почти нет. Травка зеленеет. Обалдеть. Апельсины. О, И уже тут? нам сложили. И тут апельсины. Ну кто-то ухаживает, и все сложно. Все очень аккуратно. Ай-яй-яй-яй-яй. Здесь что ли кемпинг, то ли что. Вот веревка, чтобы сушилось белье. Но это место вот как раз для палаточки. Здесь палаточку разбить, пляж. Место дичайшее. Дичайшей красоты. Вау. Так, я нашел дикую реку. И вот, несмотря на то, что здесь полно явно кемпинговых мест, мы видим вот такие вот таблички. Нет огню и нет кемпингу. Странное место, очень странное, друзья. Друзья, нам, как всегда, с вами везет. Мы вот оказываемся в тот самый момент, в тех самых местах, где офигенно можно проживать, ну, дикарем, конечно, и в этот момент как раз никого нет. Как вам такое? Это просто какая-то... Потом люди говорят, где Натусля? Вот она. Ага. 10 метров от той таблички нету, как кострище. Вам тут раз, мусорный бак, два. Но посмотрите, травочка как газонная постелена. И здесь вон для палатки место, вон. И, короче, кругом и вокруг одни только места для палаток. Вот так, ребята, костерочек у нас уже. О, ножки греются. А, красота. Лакурочка на фоне огонечка-то. Красотища. Красота, достойное фото. Уставшие, но счастливые. Сегодня такой насыщенный день. Мы ловили апельсин, поднимали паруса. Все, даже спинакер. Ну разве мы не заслужили маленькое зажаренное мяско? На такой красивой природе это вообще, это очень красиво. Это шикарно, и это того стоит, друзья мои, путешествовать на яхте, на поезде, на велосипеде. Неважно, просто приходить в новые места, открывать для себя что-то. Это очень круто. Сила инженерной мысли построила стол из подручных средств. Вот даже в диком месте вот цивилизация не дает покоя, и всегда найдется из чего построить стол. Всегда надо сесть, понимаете, за стол. Как обеденный, так и фуршетный. Вот он вдалеке. Ну что ж, друзья, дело к вечеру. День заканчивается. Присоединяйтесь, в общем, к нашей компашке. Сейчас гитарку достанем. Не переключайтесь. Дали буде. Это все для нас, мы это знаем. Карамба, салаги! Подождите секунду. Начинаем обряд посвящения. Итак, посвящается раб Божий Евгений Шкипера, прошедший штормы, ночные вахты, постановки на якорь в сложнейших условиях. И посему награждаем тебя торжественной печатью, клеймом морячка
Носи с гордостью. Можешь себя именовать шкипером, переходить дороги на красный свет, посещать женскую баню и прочее, прочее. Крестим тебя этой прекрасной водичкой. Добро пожаловать в нашу банду. Теперь ты настоящий шкипер. Ты можешь ходить и бороздить моря и океаны. Вперед! Ура! Ура! О, настоящий морской волчара только что народился. Спасибо за компанию. Спасибо тебе. Очень быстро пролетело время. Честно, вот действительно. И А еще это, вспомнить. это, как правило, показатель хорошего времяпрепровождения. Turisti, avanturisti.